Привет, друзья! Вот решила себя порадовать к празднику, к 9 мая. Купила себе прикольный мотик. Вот смотрите, какой красавчик. Да, успела распаковать, да, вот так вот. Не удержалась. Смотрите, у него колесики крутые, крутятся. Да-да, я на 31 годик, да. Не удержалась. Вот. Вот, красивый какой. Так, вот здесь вот прям все как надо. Да, моцик крут. Обалдеть.